Да, удлинители наши все. Мы проложили его под плинтусом, и там он будет лежать. Потому что вот здесь под окном будет стоять рабочий стол с компьютером. Второй удлинитель проложили также под плинтусом, и он будет тоже возле окна, потому что там будет стоять аквариум. В один из этих удлинителей также можно будет воткнуть гирлянду на Новый год. Еще один удлинитель будет из вот этой розетки опущен сюда и лежать прямо вот здесь, возле кровати. Там будут заряжаться сотовые телефоны и стоять настольная лампа. К сожалению, так. Почему? Потому что это железобетон. Штробить железобетон нельзя, а сводить стены из гипсокартона мы не собирались.